Камчатке весна, под... Блядь, Леша, да ну нахуй! Блядь, это без шуток, это просто... Без шуток, пацаны! Нихуя себе! Оу, ес! Да блять! Леша, нахуй! Я не смешно, блядь! Дед, ну ты чё опять начал, а? Тоша, весна, говорят, пришла, да? Пришла весна, набухли почки, ставил снег. Дед, о чем ты думал? Ситуация становится максимально напряженная. Я просто ехал, пацаны. Я врезался в снег. И пиздец. Помогите! Это пиздец. Ёбнешься. Ну тут школа японская шкварчит. Братан, ты слышишь, тут школа японская шкварчит. Коничева, ебать. Опа-на. Чик. Полетели. Подклеил, да? Подклеил. Дед, тебя все любят у меня. Блять, палец кривой твой. Сейчас сделаем. Нам дети подходит. Так, ну масленица на подходе. Дед, как обычно. Я думал, мы уже кататься поедем. Просто гость в поле, блядь. Чтобы вы понимали, мы до склона даже не доехали. Пиздец, куда ты нас завел? Мы туда боимся заезжать, потому что там сразу сюда, нахуй. Техника не едет вообще. Ага. Ситуация. И тут ситуация. И деды сидят. Да здесь просто отдыхаем. Да, я вон. Чисто отдохну, что-то. Это не едет. Это просто не едет. Оно не едет. Это пиздец, сколько стоит. Домой. По своему следу пошел. Ужас. Тут все хорошо, тут так себе, а тут полный пиздец. Да, полный пиздец. Это место, я его прозвал Шервудский лес, тут все застревают, короче. Мы даже до горы не доехали, блядь. У меня уже бенза нет. Конкретные ежики в тумане. Дед, сейчас все будет. Короче, перевернулся я. Вот. На бок. Вот он, лес. Вот там дорога. Съехал дороги, короче. Заехал в лес.